Международный день памяти жертв фашизма отмечается ежегодно во второе воскресенье сентября. Он был установлен в 1962 году. Дата не случайно была определена именно в сентябре. На этот месяц приходятся две связанные со Второй мировой войны даты. День ее начала 1 сентября 1939 года и день ее полного завершения 2 сентября 1945 года. Нет такой страны, которая бы выиграла от правления нацистов. Нет такой нации, которая бы обогатилась материально или духовно в результате их властвования. Идеология нацизма принесла разрушение как тем, кто ее вскормил, так и тем, кто ей противостоял. День памяти жертв фашизма отмечается в каждой стране, которая непосредственно принимала участие в военных действиях. Этот день проходит под знаком посещения солдатских могил, памятников, мемориалов, возложения венков и цветов. Это трагический день, который останется надолго в памяти многих поколений. День скорби и боли, день памяти. В этот день миллионы людей, которые знают и помнят историю, склоняют головы в память о тех, кто был уничтожен самой безжалостной, самой бесчеловечной военно-политической машиной. Желание построить новый порядок на деле вылилось в войну, охватившую весь мир, лагеря смерти, уничтожение миллионов людей. Фашизм – это идеология, при помощи которой один человек хочет поставить ногу на шею другого человека и сделать его рабом. Особенно фашисты стремятся уничтожать тех, кто не похож на других, например, людей другой национальности. Лозунг немецкого солдата: «У тебя нет сердца, нервов. На войне они не нужны. Уничтожай в себе жалость и сочувствие, убивая всякого русского, советского. Не останавливайся, если перед тобой старик или женщина, девочка или мальчик. Убивай. Этим ты спасешь себя от гибели, обеспечишь будущее своей семьи и каждого немецкого солдата». Фашизм – самая страшная идеология, ведь по ее канонам человека обязуют умирать только потому, что в его венах течет не та кровь. Нацизм, переходящий в фашизм, стал настоящим адом для множества людей из разных стран мира. Ни траурный мрамор, ни скорбный гранит, ни статуи, ни сцел миллионы. Лишь память людская навек сохранит те муки и слезы, и стоны. И может быть кто-то превыше других, и это доказано жизнью. И значит, сегодня мы вспомним о них, о павших, о жертвах фашизма. А теперь всмотритесь в эти лица. Это жертвы фашистов. В 1939 году началась Вторая мировая война. За 6 лет от рук фашистов погибло свыше 62 миллионов человек. В руины были превращены тысячи городов и сел. Вот несколько примеров того, как фашисты пытались превратить человечество в рабов. Хатынь – одна из белорусских деревень. Таких до войны было тысячи. Жители Хатыни были мирными, добрыми людьми. Они растили хлеб, воспитывали детей и никогда никому не желали зла. Но 22 марта 1943 года в деревню вошел 118-й батальон охранной полиции и окружил ее. Все население Хатыни, взрослые, старики, женщины, дети, были согнаны карателями в колхозный сарай. Тех, кто пытался убежать, убивали на месте. Когда всех людей собрали в сарае, заперли двери, обложили сарай соломой, облили бензином и подожгли. Деревянное строение быстро загорелось. Под напором десятков человеческих тел не выдержали и рухнули двери. В горящей одежде, охваченные ужасом, задыхаясь, люди бросились бежать. Но тех, кто вырывался из пламени, расстреливали из пулеметов. В огне сгорели 149 жителей деревни. Из них 75 детей младше 16 лет. Сама деревня была уничтожена полностью. Из взрослых жителей деревни выжил лишь 56-летний деревенский кузнец Иосиф Каминский. Обгоревший и раненый, он пришел в сознание лишь поздно ночью, когда карательные отряды покинули деревню. Ему пришлось пережить еще один тяжкий удар. Среди трупов односельчан он нашел своего сына. Мальчик был смертельно ранен в живот, получил сильные ожоги. Он скончался на руках отца. Иосиф Каминский с сыном послужили прототипами знаменитого памятника в мемориальном комплексе.
Хатынь не одна. На белорусской земле фашисты сожгли 186 деревень вместе с их жителями. Теперь на этом месте находится единственное в мире кладбище деревень. На белорусской земле фашисты создали более 260 лагерей смерти и мест массового уничтожения. Мемориал включает стену памяти, в нишах которой находятся плиты с названием концентрационных лагерей и мест массового уничтожения людей на территории Беларуси. Самое немыслимое и страшное из зверств фашизма – лагеря смерти. 1 сентября 1939 года Германия напала на территорию Польши. Именно этот день считается днем начала Второй мировой войны. На оккупированных территориях Польши, СССР, Нидерландов и других европейских стран было создано множество лагерей смерти. Главной целью фашистов в этих лагерях было уничтожение человеческого достоинства, превращение людей в животных и уничтожение людей по национальному признаку. Всего через концентрационные лагеря прошло 18 миллионов человек, из которых погибло около 12 миллионов. В таких лагерях узников содержали в нечеловеческих условиях, заставляли работать по 18 часов в сутки, обессиленных и больных сжигали заживо в печах-крематориях, душили в газовых камерах, расстреливали, не щадили даже детей. У них забирали кровь, чтобы лечить раненых в боях фашистов. Над людьми ставили опыты, после которых невозможно было выжить. Сотням заключенных делали прививки заразных болезней. Другие служили подопытными для того, чтобы выяснять, насколько человеческий организм может выдержать холод. Вот 5 основных лагерей смерти. Освенцим – город на юге Польши. Освенцим – фабрика смерти. Это преступление останется на совести нацизма навсегда. Человечеству хочется приглушить боль, хочется стереть из памяти это кровавое место. Из воспоминаний Шлома Венезия, одного из немногих выживших узников Освенцима. 2 самые большие газовые камеры были рассчитаны на 1450 человек, но эсэсовцы загоняли туда по 1600-1700 человек. Они шли за заключенными и били их палками, задние толкали впереди идущих. В результате в камеры попадало столько узников, что даже после смерти они оставались стоять. Падать было некуда. В Освенциме истреблено свыше 4 миллионов человек. 27 января 1945 года он был освобожден советской армией. Забывать Освенцим нельзя, потому что забвение – это верный путь к повторению. На территории бывшего концлагеря создан музей. Бухенвальд – немецко-фашистский концлагерь. «Каждому свое» – девиз, написанный на воротах Бухенвальда. Один из первых лагерей смерти, построенный в Германии в 1937 году. В лагере было 52 основных барака. От холода ни один человек не выжил. В Бухенвальде было 56 тысяч заключенных. В 1958 году в Бухенвальде открыт мемориальный комплекс. Над землей бушуют травы, облака плывут, как павы. Одно нам то, что справа, это я. И мне не надо славы, ничего уже не надо. Мне и тем плывущим рядом. Нам бы жить, и вся награда. А мы плывем по небу, и эта боль не утихает. Где же ты, вода живая? Ах, зачем война бывает? Зачем нас убивают? А дымок над отчей крышей все бледней, бледней и выше. Мама, мама, ты услышишь голос мой? Все дальше и тише он. Мимо слез, улыбок мимо. Облака плывут над миром, войско их не поредело. Облака, и нету им предела. Над землей бушуют травы, облака плывут, как павы. Дахау – первый концлагерь фашистской Германии, создан в 1933 году близ Мюнхена. Узниками были 250 тысяч человек, замучены или убиты около 70 тысяч. В 1960 году в Дахау открыт памятник погибшим. Майданок – немецко-фашистский концлагерь вблизи города Люблин, Польша. В 1941-1944 годах истреблено около 1,5 миллиона человек.
Треблинка – немецко-фашистские концлагеря в Варшавском воеводстве Польши. В Треблинке погибло около 10 тысяч человек, в Треблинке-2 около 800 тысяч, преимущественно евреи. В августе 43-го в Треблинке-2 фашистами подавлено восстание узников, после которого лагерь ликвидирован. В Треблинке символическое кладбище, в центре которого монумент. Маутхаузен был одним из самых страшных концлагерей. Режим содержания заключенных был ужасен. Даже его персонал, а это 150 охранников, шутили, что из Маутхаузена можно сбежать не иначе, как через трубу крематория. Узниками Маутхаузена было около 335 тысяч человек, казнено свыше 122 тысяч. Больше всех свыше 32 тысяч советских граждан. Среди них генерал Карбышев, которого зимой в числе других заключенных облили водой на морозе, и сталинградец Основин, ставший национальным героем Чехословакии. После Второй мировой войны на месте Маутхаузена создан музей. Пусть навсегда в наших сердцах, в наших душах останется память о замученных, убитых, невинных людях, о детях, которые, едва начав жить, погибли от рук нацистских палачей. Пусть каждый из нас навсегда запомнит, что на нашей планете все равны. Мы будем помнить вечно вашу боль, замученных фашизмом, но не забывших гордость и любовь и заплативших за геройство жизни, принявших муки только лишь за то, что не хотели быть под стать убийцам. Мы будем помнить вечно вашу боль и вглядываться в призрачные лица. Давайте сегодня минутой молчания почтим память трагически погибших. Для скорби не нужно ни слов и ни повода, когда вспоминают тех, кто погиб под бомбами, взрывами, от пуль или от голода, кто был на войне этой черной убит. Пусть войны останутся страницей в истории, чтоб ужаса, страха не знали все мы. Пусть дети не знают даже в теории коричневой, грязной, отвратной чумы. Но и сегодня немало тех, кто живет идеей врожденного превосходства. Поэтому лозунг Дня памяти жертв фашизма – объединиться, чтобы противостоять экстремизму. Миллионы людей погибли, чтобы на земле был вечный мир. Поэтому так щемит сердце, когда слышишь сегодня о войнах, терроризме, о жертвах националистических организаций. Дети Беслана, зрители Нордоста, жертвы взрывов в московском метро, жертвы противостояния на территории Украины, жертвы необъявленной войны, едва начавшегося 21 века. Сегодня, к великому сожалению живущих борцов с фашизмом и к великому стыду их потомков, делаются попытки реабилитации фашистских преступников. Нестабильность политических ситуаций в стране и пропаганда фашистской идеологии привели к тому, что на территории Украины в результате военного противостояния стали жертвами сотни мирных жителей, женщин, стариков и детей. События в Одессе называют Одесской Хатынью. У фашистских преступлений нет срока давности, а это значит, что попытки прославления фашизма можно и должно считать пособничеством в его распространении. Этим попыткам не должно быть места в современном мире. Человечество заплатило слишком высокую цену, чтобы избавиться от коричневой чумы, кошмара Второй мировой войны. И он не должен повториться никогда, а память о жертвах фашизма должна жить в веках. Все это полностью зависит от нас с вами.
Мы, молодое поколение, должны думать, каким будет 21 век, и помнить, какой ценой завоевано наше счастье. Давайте помнить о том, что история не архив и не забвение, куда грехи свои сдают. Она тот высший суд, где нет прощения, где срока давности не признают.